Одни из наших любимых стульчиков, очень с правильной эргономикой, с поддержкой поясницы. Они идут очень красивые и стильные по форме, впишутся в любой интерьер. Это стулья из массива дуба на металлокаркасе. Они очень добротные, довольно тяжеленькие, весомые, но при этом совершенно качественные. Очень красиво смотрятся в данном случае в сером глубоком велюре. По стоимости за стул получается где-то в районе 70 тысяч. Можно сделать их в коже, эко-коже, любой ткани. Все ткани очень хорошего качества. Также может быть совершенно любой выкрас под цвет интерьера можем подобрать и сделать индивидуально по ралу в нужном оттенке.